говорю. Ебать будем через месяц. Может, Один прошли. Победу взорвал. Приступим. Буку так. Титаник, да? Все готово. Не толкайте! Хорошо. Начинать. Рашим, да? Вот минус 2 надо делать. белье. На игриске на банане есть, дай броню. Белье. Ранение несерьезное. Я Сейчас помогу. я помогу. Благодарю. Что, заберем респу? Респу заберем? Стой, Давай подожди, выберем подожди, респу, ребят. подожди, минус 1. Кень, что там? Блять, двое. Ну чё вы все Пиздец, там короче. умерли, пацаны? Ради обхода. Бля. А, белье. Заход Кризис, можно. пиздец. Встает, лечится, рисуется. Че вы, блин? Дожимать надо. Толку-то. Ждать. Блять, умер человек, которому не хотел брони дать. Все, в окно, короче, никто не лезет. Рано, фронта. Не лезем в окно, занимаем Блядь, план. блядь. Блять! Крестился Роман. Да я знаю. Лежит. Один со старого сейчас придет, один, штурмовик. Вся Поставил. наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Сказал, давайте заберем респу. Сейчас забрали бы респу. Защитите стратегические Шли бы объекты. нахрен, стреляли их на пропе. Не надо, Все не залезли надо, в рано, окно. надо. Начался. Будем ждать, Ну ладно. пока скажу. Давайте тогда не лезть. Если не больше 3 минус. Ну, в защите я имею в виду хотя бы. Один. На рынок меньше, ребят. Единичку прошли. Пройти арку стали. Смотрите подкат, чтоб не зашли. Чего это? Все в порядке. Начинаем. Видишь, не с кем стреляться, вот и вы не стреляетесь. Вот оно. Они сейчас будут пробовать со спины заходить. Да, Вот. Осветляют. Пока. Заход, ребята. А я спать. Заходят. Вать, не спеши, Вать, не спеши. Что это? блин? Он же спрыгнул из окна, блядь. Плент у меня, Я бахну. здесь, сюда. Все на плент зайдите. Но. Показывает то, что он выпрыгнул из окна. Он обратно. Окно, блядь, рынок, Подкат, за Лестницы танцпол, держали, танцпол резает. Блять, рынок. Все, план 20. Синька убежал медик. Старый Старый, выход, что ли? вышел. Рома, у тебя. Старый, И еще там второй мед тоже. Новый, смотрите, старый. Я не знаю, у меня вообще кризис. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Ладно, я мог убить раньше. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Один пробежали. Закинем белье. Блять, фулку Кухня дали. есть. Фулку дали. Где у меня инженер? Посмотрите арку Дело роста, пора бегать. пока я не смотрю. Ребят, я окно забрал. Хочешь? окно забрал, Это двойка, помогайте походу, ему. Нет? Вань, что у тебя? Что там, Вать? 2 похода. Я Двойка, Ваню ладно. могу 2. Все станьте в центр, кулак будем смотреть. Пятерку смотрите. Много заходит флаг. Гранаты на кулак. Бу, все будет. Я стекаю кровь. На длине. Ром, а тут длина, хорошо. Дверка 2. Блять, Что ты видишь? Он прям Поднимайте, сквозь меня. поднимайте. Еще восьмерку. Ой, восьмерку. Он на длине на двойке. Стой смирно. Он этот, Я помогу. Керриган, он, короче, 0,5. сквозь меня пробежал. Я вот вошел в этот, как его, слева, и он, короче, у сквозь меня меня вообще пробежал и все тебя кризис убил. лагает. Стратегические Надо объекты. компьютер перезагружать. Угу. Раунд начался. Я вообще что-то выбегаю на медику. У меня вот Чтобы после этого, блядь, поставил. зашел пиздец вообще. Мне показывает то, что медик выпрыгнул из окна, блядь. Двойка пока. Я в него стреляю, Двойка пока. нахуй, он оказывается. Не? Двойка пока. Помогите, стрелки сразу на план зайдите, не стойте на восьмерке вообще. Штурмовики, кого? посите до кулак просто. Станьте в центре и стреляйте на Все, пол. я буду перетяг смотреть. Тень.
Просто не Брони, помогает. брони, брони. Если Не перед- убегайте, скажем. не убегайте, стойте там, броня будет, все будет. Просто не Девятку убегайте. посматривайте. Да пошел в жопу. Зачем Я в не тупик лез, иди идти? нахуй, блядь. Это пинг нахуй. Что ты Медик споришь, блядь? смотрит это самое, медик смотрит пятерку, все, штурмовики станьте в Слепой, центре, слепой, смотрите слепой. кулак. Перетяг, смотрите, перетяг. Смотрю. Смотрят. Зачем туда идти в тупик этот кончик? Да не стреляйся, с ними пинг, блядь, хорош. Я резы. На Да, сюда кулаке, медики, на медики, кулаке, медики, на дайте. кулаке. Еще Кулак медик, находит. Кулак двое, кулак двое. Центр, бля. За забором двое, трое за забором. Тень, можно Девятка. ростить меня. На девятке. Я истекаю кровью. Здесь Еще за забором. Двое за забором, коридор. Двое за забором. Они. Нужен Можно кровь. лес. Не у меня. За забором стоит. Забрал. Че там штурм? Я вылечу тебя. Откуда он взялся, бля? Он Сделать. Стоит где-то здесь вот у меня вот. Справа. Бля, сзади он справа. Дай подсад Вавилон. Дай подсад Вавилон. Он Быстрей. справа в кустах он. С правой стороны Керрига, вот где этот. А, ушел сейчас. Под тобой, под справа. Блять. Да видел, он ушел, короче. Стоит где пацан. Блядь, кто Ну слепу чё, кинул, блять, я убить его ебал. нет, он под землей прям Охуел. стоит. Нахуй Врагу не слепо удалось кинули. взорвать объекты. Победа за нами. Просто я в него прицеливаюсь и слепо прилетает. Защитите стратегические объекты. Ладно. Раунд начался. Так мы сегодня семерку рашили, блядь, смотрю, кто-то слепу кинул. блядь. Слепу кину. Охуел, Это бро. пиздец Единичку был, Андрей. побежал. Рашим Есть семерку одна. и слепо прилетает, всех слепит. Своя же, блядь. окно забрал. Помогите, помогите с окном тени. Подход, Заход, заход. Окно забираем. Взорвал, забрал. Расслабься, Там ты мешки, будешь в мешки. порядке. Ебать, и здорово. Агит подкат. Еще штурм. Ацепка, Ага. ацепка. Бомба Мешки, взята. лестница, Да я ебал. лестница. Что? На мешках, Можно Хорош. резать? на мешках стоит. Засетка. Да. Ребята, их мало строй, заходите уже. Сетка. Лестница, Сетка. лестница. Под Рынок, сеткой, потом. под сеткой. Рынок. 5 секунд еще Окно есть. есть, Все, по-моему. 11. Окно, Рос, окно, где тень, идет окно, Рос? окно. А как то? А, блядь. А я думаю, короче, рост вообще где-то не здесь. Нам удалось обезвредить бомбу. Раунд выигран. Установите бомбу возле одного из объектов. Точка, идем. Окно играем. Раунд начался. Бомба взята. Вообще за мной не походу. Говоришь? Дай Чё, подай сапа. броню? Чё, броню? Дайте мне на 0. Я хоть там кого-нибудь убью. Стрелков больше идите на парапете. Бля, стрелки, куда вы смотрите, Ну окно? иди Да. на парапете. Вавилон, а был чё так много? Тут здесь на зелени. Да я хуею. Идите, подсадите зелье, ресните на миллион. Ну, ничего. Там стоит Где он? хуйня. У тебя нету зоны. Минус 0, можете лезть. На мешках прессуют. На мешках Да. трое или четверо, Рос. Ну я На тебе ступеньках. подал. Они все на мешках. Дойдем, Ставить толку ребята? нет, все уже, все. Блять, тут мешки ресают. Пробуйте Мешки так, ресают. решить, за ребята. сеткой, за новым ящиком. Новый ящик и сетка. Ну, ребят, Да, тут да, на заходи. сетке. Зашли, Танцпол, танцпол. Да, бля, ну не толкай. Стали резать здесь, наверное. Игрок с Окно, бомбой. окно, видите, окно. Окно, медик, окно. Ребята, плент На в центре. окне, плент в окне, Лестница, надо лестница, брать. лестница, лестница, Кухня. лестница. Че Окно. тупите? Кухня. Время. 30 секунд. 30 секунд. Слева, осталось. слева, встать. Слева стань. В окне, в окне, в окне, в окне. Ну решай, давай уже. Вдали он сидит. Похуй. Бомба Слева, слева. взята. Мешки.
Мозголома. Мы проиграли Ну какой? команду. Не лезьте вы на ноль, нахрен мне Установите нужен. бомбу. Вдвоем теперь. Раунд Просто минус начался. 2 на налево. Бомба взята. Ну, я не знаю, у меня вообще урона нету, нахуй, ебануться. Не, рисует дохуя. Меня подсадите. Смотрите только этот. Один человек, станьте его, Абу, все, Абу на мусоре, остальные все вот здесь, вот туда. Броню, Кто броню. дым кинул? Я там брони, не убегать. Дай брони. Ой, Кто дым кинул нам здесь прям на белье? Броню сюда! Я только Ну, всем шкаф раздам стоит. сейчас. Закидали. Так попробуем. Стой на месте. Давай все вместе зайдем. Давай 30. Давай, задымить только. Абу, идем, Абу, пошли. Двойка чистая. Заходим. Девятки смотрим, там, блядь, могут крысы быть. Ребята, прикройте это по-братски. Блядь, ну кто на мид взорвался, ребят? Ты- Хорош, ты хорош, взорвался. Вайт. Давай, ты инфу. Ну, они синьки. Синьки Сейчас установлена. резаться будут. Ну, у них один медик, смотрите. Ставь день, давай, но у них Дай брони. синьки будут Чупа. подниматься. Ну, Дига. пески заходят. Дали еще, давай, не успею. Че сзади? Все, синька. Диги. Вылет. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Один улетел. Взорвите один из объектов противника. Шумим двойку, сразу рашим Раунд один подкат. начался. Бомба взята. Ницу, потом. да. Пошла. Давайте типа сделаем фейковый раш двойки, а сами съебемся. Все, пошли один, пошли. Один подкат раш на план. Повышенный маг есть этот. Пройдите один через подкат и все через подкат пройдем тогда. Бля, чё вы толкаете? Забрал. Пробегаем. Там же ты. Рос, ну зачем? Хотел резнуть. Да один минус был бы, ладно. На рынке. Толпа на рынке. Дрын агрессия, пацаны. На окно сейчас заберут, смотрите. Дай окно. чук броня. Чук труп. Красава, Вайт, красава. Где ты минус отдал? Двойка. На респе. На респе, да. Стали, смотри, ресы. Красава, Слепой. красава. На пункту медик. Двое на пункту. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. У меня так картинка отстает. Просто в шоке. Вообще что-то, бля, вот это сейчас как вот серверы упали нахуй, я в игру зашел, я вообще ни разу в плюс не сыграл. Раньше хоть через раз играл, бля, и все нахуй. А мне как-то, норм, блядь, ничего не знаю. Вообще, блядь, забирает нахуй, свинка будто. Випря зажимая обойму, и вот урона тут нет. забивает, мне даже